Песнь песней Шломо. О, пусть он целует меня поцелуями уст своих, ибо ласки твои лучше вина. Хорош запах масел твоих, елей разлитый имя твое, оттого тебя девушки любят. Влеки меня, за тобой побежим. Привел меня царь в покои свои. Возликуем и возрадуемся с тобою. Вспомним ласки твои, что лучше вина. Справедливо любят тебя. Черная, но красива дочери Иерусалим, как шатры Кейдара, как завесы Шломо. Не смотрите на меня, что я смугловата, ибо солнце опалило меня. Сыновья матери моей разгневались на меня, поставили меня стеречь виноградники, а своего виноградника я не устерегла. Скажи мне, возлюбленный души моей, где пасешь ты? Где делаешь привал со стадом твоим в полдень? Зачем мне скитаться под покрывалом возле стад товарищей твоих? Если ты не знаешь, прекраснейшая из женщин, то пойди по следам овец и паси козлят твоих у шатров пастушьих. Кобылице в колеснице Паро уподобил я тебя, подруга моя. Прекрасны в подвесках щеки твои, в ожерельях шея твоя. Золотые подвески сделаем тебе с крайнками серебряными. Пока за трапезою царь, нард мой издавал запах свой. Друг мой для меня, как пучок мирры, что ночует меж грудями моими. Кисть Кофера, друг мой для меня в виноградниках Эйн-Геди. Как прекрасна ты, подруга моя! Как ты прекрасна! Глаза твои — голуби. Вот. Ты прекрасен, возлюбленный мой, и мил, и ложи наши свежая зелень, кровли домов наших кедры, балки, кипарисы. Я нарцисс Шарона, лилия долин. Как между тернами лилия, так подруга моя между дев. Как яблони меж лесных деревьев, так любимый мой меж юношей. В тени его сидела я и наслаждалась, и плод его сладок был небу моему. Он привел меня в винный дом, и знамя его надо мною — любовь. Подкрепите меня пастилою, освежите меня яблоками, ибо я больна любовью. Левая рука его у меня под головой, а правая обнимает меня. Заклинаю я вас, дочери Иерусалима, газелями или ланями полевыми. Не будите и не пробуждайте любовь, доколе не пожелает она. Голос возлюбленного моего. Вот он идет, скачет он по горам, прыгает по холмам,
подобен возлюбленной мой газели или оленю молодому. Вот стоит он за стеной, заглядывает в окна, засматривает сквозь решетки. Молвил друг мой и говорит мне: «Встань, подруга моя, прекрасная моя, и ступай за мною. Ибо вот зима прошла, дождь миновал, удалился, цветы показались на земле, время пения настало, и голос горлицы слышен в стране нашей. На смоковнице началось созревание плодов, и виноградные лозы в цвету издают благоухание. Встань же, возлюбленная моя, прекрасная моя, иди за мной. Голубка моя в расселинах скал, под кровом уступов, дай мне увидеть лик твой, дай мне услышать голос твой, ибо голос твой сладок, и лик твой прекрасен. Поймайте нам лисиц, маленьких лисиц, что портят виноградники, а виноградники наши в цвету. Друг мой принадлежит мне, а я ему, пасущему среди лилий. Пока не повеял день и не побежали тени, обернись, будь подобен газели или молодому оленю на расселинах гор. На ложе моем по ночам искала я того, кого любит душа моя. Искала его, но не нашла. Встану же я и обойду город, и по улицам, и по площадям искать буду того, кого любит душа моя. Искала я его, но его не нашла. Повстречали меня стражи, обходящие город: «Вы любимого души моей не видали?» Едва я их миновала, как нашла я того, кого любит душа моя. Ухватилась за него я и не отпускала его, пока не привела его в дом матери моей и в горницу моей родительницы. Заклинаю я вас, дочери Иерушалаима, газелями или полевыми ланями, не будите и не пробуждайте любовь, доколе не пожелает она. Кто та, поднимающаяся из пустыни, словно дымные столбы, окуриваемая мирою и фимиамом и всякими порошками торговца? Вот ложе Шломо. 60 храбрецов вокруг него, из храбрецов Исраэлев. Все они держат меч, опытны в бою. У каждого меч на бедре его ради страха ночного. Паланкин сделал себе царь Шломо из дерев Леванона. Столбы его сделал он из серебра, обивка его из золота, а сиденье его из пурпура. Внутри он заслан любовью дочерей Иерушалаим. Походите и поглядите, дочери Циона, на царя Шломо, на венец, которым венчала его мать его в день его свадьбы и в день радости сердца его.
Как ты прекрасна, подруга моя! Как ты прекрасна! Голуби, очи твои, из-под фаты твоей, волосы твои, как стадо коз, что сбегает с гор Гелада. Зубы твои, как стадо стриженных овец, что вышли из купальни. Все они без порока, и бесплодной нет среди них. Как алая нить твои губы, и уста твои милы. Как дольки граната виски твои из-под фаты твоей. Шея твоя подобна башне Давидовой, которой любуются. Тысячи щитов висит на ней, все щиты отважных. Две груди твои, как два олененка, как двойня газели, что пасутся среди лилий. Пока не повеял день и не побежали тени, пойду я на гору Мирровую, на холм благовоний. Вся ты прекрасна, подруга моя, и нет в тебе изъяна. Со мною, с Левонона, невеста, со мною, с Левонона, приди. Взгляни с вершины Аманы, с вершины Синира и Хермона, от львиных логовищ, с леопардовых гор. Пленила ты меня, сестра моя, невеста, пленила ты меня одним взглядом глаз твоих, одним ожерельем на шее твоей. Как прекрасны ласки твои, сестра моя, невеста, сколько лучше вина ласки твои, и запах масел твоих лучше всех ароматов. Сотовый мед источают уста твои, невеста, мед и молоко под языком твоим, и благоухание одежды твоей, как запах Левонона. Замкнутый сад, сестра моя, невеста, источник замкнутый, родник запечатан. Ростки твои, сад гранатовый, с драгоценными плодами, с коферами, с нардами, нард и шафран, благовонный тростник и корица, со всякими благовонными деревьями, мирра и алоэ, и лучшие все ароматы. Источник садов, колодец вод живых, текущих с Левонона. Проснись, ветер северный, и приходи, ветер южный, повей на сад мой. Пусть разольются ароматы его, пусть войдет мой друг в свой сад, и пусть ест его плоды драгоценные. Пришел я в сад мой, сестра моя, невеста. Набрал я мирры с бальзамом моим, отведал я соты мои с медом, пил я вино мое с молоком. Ешьте, друзья, пейте и упивайтесь, любимые. Я сплю, но бодрствует сердце мое. Голос стучится, друг мой. Отвори мне, сестра моя, подруга моя, голубка моя, чистая моя, ибо голова моя росою полна, кудри мои каплями росы ночной. Я скинула одеяние свое,
как же одену я его? Омыла ноги мои, как же замараю их? Возлюбленный мой простер руку свою сквозь отверстие в двери, и нутро мое взволновалось о нем. Встала я отворить возлюбленному моему, и с рук моих капала мирра, из пальцев моих мирра стекала на скобы с замка. Отворила я другу моему, а друг мой ускользнул, закрылся. Души во мне не стало, когда он говорил. Искала я его, но его не находила я. Звала я его, но он мне не ответил. Повстречали меня стражи, обходящие город. Побили они меня, изранили. Сорвали с меня покрывало мое стражи стен городских. Заклинаю я вас, дочери Иерушалаима, если вы встретите друга моего, что скажете вы ему? Что я больна любовью. Чем возлюбленный твой лучше других возлюбленных, красивейшая из женщин? Чем возлюбленный твой лучше других возлюбленных, что ты так заклинала нас? Друг мой светел, румян, отличен из 10 000. Голова его чистое золото, кудри его вьются, черны, как ворон. Очи его словно голуби у водных потоков, что купаются в молоке, как камни драгоценные, вставленные в оправу. Щеки его гряды благовоний, цветник благовонных растений, губы его словно лилии, с которых каплет мирра текучая. Руки его округлости золотые, испещренные хризолитами. Живот его полированная слоновая кость, покрытая сапфирами. Голени его столбы мраморные, поставленные на золотых подножьях. Вид его, как Леванон, юноша, как кедры. Уста его сладость, и весь он желанный. Таков возлюбленный мой, и таков друг мой, дочери Иерушалаим. Куда ушел друг твой, прекраснейший из женщин? Куда обратился возлюбленный твой? Поищем его вместе с тобой. Друг мой спустился в свой сад, к грядкам ароматов пасти средь садов и собирать лилии. Я принадлежу возлюбленному моему, а возлюбленный мой мне, он пасущий меж лилиями. Прекрасна ты, подруга моя, как Тирца, прекрасна, как Иерушалаим, грозна, как войско со знаменами. Отведи от меня очи твои, потому что они взволновали меня. Волосы твои, как стадо коз, что сошли из Гилада. Зубы твои, подобны стаду овец, вышедших из купальни. Все они без порока, и бесплодной нет среди них. Как
дольке граната, виски твои из-под фаты твоей. Их 60 цариц, наложниц 80, а девицам числа нет. Но единственная, голубка моя, чистая моя, одна она у матери своей, избранная у родительницы своей. Увидели ее девицы и признали царицы и наложницы, и восхвалили ее. Кто это, что выглядывает, как заря, прекрасная, как луна, ясная, как солнце, грозное, как войско со знаменами. Спустилась я в сад ореховый взглянуть на побеги прибрежные, посмотреть, зацвела ли лоза, распустились ли гранаты. Не знаю я, как душа моя возвела меня на колесницу знатного из народа моего. Воротись, воротись, Шуламит, воротись. Воротись, и мы наглядимся на тебя. Что вам глядеть на Шуламит, словно пляску в два ряда? Как прекрасны в сандалиях ноги твои, дева благородная! Округление бедр твоих, как украшение, изделие рук искусника. Пупок твой, круглая чаша, в которой не иссякает ароматное вино. Живот твой, ворох пшеницы, окаймленный лилиями. Две груди твои, как два лененка, как двойня газели. Шея твоя, башня слоновой кости. Очи твои, как пруды в Хешбоне у ворот Бат-Раббима. Нос твой, как башня Леванона, обращенная к Дамеску. Голова твоя, как Кармель, и пряди волос на голове твоей, как пурпур. Царь пленен кудрями. Как прекрасна ты! И как ты приятна средь наслаждений, любовь. Этот стан твой пальме финиковой подобен, и груди твои гроздьям. Подумал я, взберусь я на пальму, за ее ветви схвачусь я, и да будут груди твои, как грозди винограда, и запах от носа твоего, как от яблок, а небо твое, как доброе вино. Оно поистине течет к моему другу, делает разговорчивыми уста спящих. Я принадлежу возлюбленному моему, и ко мне влечение его. Иди, друг мой, выйдем мы в поле, переночуем среди коферов. Рано утром пойдем мы в виноградники, посмотрим, расцвела ли лоза виноградная, развилась ли зависть, распустились ли гранаты. Там отдам я тебе ласки мои. Мандрагоры издали запах, и у дверей наших всякие плоды изысканные, новые и старые. Все это для тебя, друг мой, сберегла я.
если бы ты был мне брат, сосавший грудь матери моей, встретила бы я тебя на улице, целовала бы тебя, и меня не срамили бы. Повела бы я тебя, привела бы в дом матери моей. Учил бы ты меня, и я поила бы тебя вином душистым и соком граната моего. Левая рука его у меня под головой, а правой он обнимает меня. Заклинаю я вас, девы Иерусалима, зачем будете и зачем тревожите вы любовь, пока сама не желает она? Кто та, что сходит из пустыни, опираясь на возлюбленного своего? Под яблоней пробудила я тебя. Там родила тебя мать твоя. Там родила родительница твоя. Положи меня печатью на сердце твое, печатью на руку твою, ибо сильна, как смерть, любовь, как преисподняя люта ревность. Стрелы ее, стрелы огненные, пламень Господень. Многие воды не смогут погасить любовь, и реки не зальют ее. Если отдаст человек все добро дома своего за любовь, то заклеймят его презрением. Сестра у нас маленькая, и грудей нет у нее. Что сделаем мы для сестры нашей в день, когда будут свататься к ней? Была бы она стеной, на ней мы выстроили бы башню серебряную. А была бы она дверью, заложили бы ее досками кедровыми. Я — стена, и груди мои, как башни. Оттого стала я в его глазах, как исток покоя. Был виноградник у Шломо в Баал-Аммоне. Отдал он виноградник сторожам. Каждый должен был принести за плоды его 1000 серебренников. Виноградник мой предо мной. Это 1000 тебе, Шломо, а 200 стерегущим плоды его. Ты, живущая в садах, внемлют голосу твоему товарищу. Дай и мне услышать его. Беги, друг мой, и будь подобен газели или молодому оленю на горах аромат.